Есть такая проблема сейчас, называется постковидное состояние. Более 80% людей, переболевших ковидом, у них сохраняются симптомы. До 3 месяцев и более мутации штамма COVID-19 является то, что он вызывает чаще не пневмонию, а чаще вызывает картину бронхита. И у них вот кашель сохраняется. Этих пациентов обязательно нужно лечить. Вот 6-й протокол как раз посвящен постковидным состояниям и реабилитации.